Так, мы съезжаем с нашей квартирочки в Сан-Диего. У меня, как всегда, разговаривают с папой. Это обычная дурацкая квартира. Такая вот маленькая кухонка. И здесь два бедрума. Первый бедрум и второй бедрум. Все убого и просто. И цена за 6 дней $758 через Airbnb. А мы поехали домой. Короче, тут как в старые добрые времена. Мин, мой друг вьетнамец, попросил меня помочь разобраться с холодильником. Попросил меня тут приехать. Я тут к нему приехал. На самом деле он меня позвал, и у него кончился ацетилен. Окей, here is it because it's not enough the space for put the piercing valve. We will make a hole here, okay? Mm-hmm. We put the piercing out there. Yeah. And I'm pretty sure what is it, just the leak, and we will find out here just by put the piercing valve in this place. Where is the piercing valve? Did you give it to me? Okay. All right. That tank real quick. Do we read on the on this or on, let me see, our wall? This is my minus 10. What happened? You just touch it. Yeah, what we can do right now, we can just charge this with nitrogen and try to find out the leak. Okay. It's interesting because it's still running like 3 weeks. It's been probably at least 3 weeks now. Yeah, because what we can do is right now put the nitrogen there and try to find it. And see how long it lasts. Yellow line for charging, because in this scenario you have to use the fourth. You have fourth line. It goes from here to here? Then you will wait how long it's gonna take for the... To go out. Yeah. To go to complain. And then, yes. So you will bring the torch then, and all parts you bring today, okay? Because you are not ready today. Короче, Мин пришел без ацетилена и без штуки, которая показывает, ну короче, спрей, который показывает утечки. Это он принес nitrogen, вакуумную помпу, почти, короче, готов, но не до конца. Okay, put on the scale back, press zero. So right now we have a gas here and here, mm-hmm. but it's still close for this line. Okay. So right now we have a vacuum on the seal system. Okay. And I'm going to do the open, can you press zero again? Okay, zero. Little bit, open it. So right now, see? It stays 60 psi because this piercing valve is closed. Oh shoot, I didn't make it. So we had to... So you gotta rack him again. Yes. Close it. I'll open up. You don't have to go now. Do you tie my hands? No, no yeah. Need it. Sure. Yeah, of course. Do it for me. Huh? Handle. Yeah, if... Yeah. Okay, so if I get a call back a month later. Yeah, we can do the same job. I mean, in this scenario, we will just come back here and we will refill it everything, but we will replace... We will find the leaks. Yes, if it exists. Okay. Because right now, I'm not sure what it has a leak. It may be just a blockage in the system, but better. So that's how blockage work. When a capillary tubes get blocked, it just froze a little bit right there. Yes. And then after you vacuum it, you charge it, it push
the... You have to pull out the whole refrigerant and whole combustible, like all gases inside the system. Then make sure it's like a stasis, like about 10-15 minutes with a normal gauge, like a digital one. And it shows it's like a vacuum, it stays. But in this thing, you have to also put the normal, like a valve, not the piercing valve. Because the piercing valve could be a cause of the leak too. Right. Oh, it, in the long run, it will cost a leak because it doesn't hold as well. Yep. Okay. So right now you have to put the like the cap on the piercing valve too. Put the cap back on the piercing valve. Right now. Yes. Okay. Yeah, I'll do that. All right. Thank you. Can you take it? Thank you. Okay. Bye bye. Я на заказе. С 2020 года будут новые требования по установкам HVAC. Stretch a little bit, reach up. Ты можешь или затейпать. Буду рассказывать вам принцип работы обычного wall heater. Так. C common W. Так, дядя Альберт проводит махинации с автомобилем, который находится в лизинге. А сколько вот у тебя в лизинге, да? А, в кредит. Кредит. А чё, почём тачка? Если полностью идёт, 21 получается. Совсем меньше. А сколько ты на себя купил? На Руслана. На Руслана купил? А чё ты на себя не купил? У тебя же есть... У меня нет истории. Нет. А чё ж ты без истории-то? Кредитовый-то не было. Так ты сделал себе кредитовый? Теперь сделали, когда уже поздно. А что ты... Вау, классный автомобиль, классная тачка за 21 тысячу. Hyundai, называется Hyundai Elantra. Во, классная тачка. Видео, которое называется «Жена назвала меня идиотом», я говорил, что я согласился, вернее, подписал моего лендлорда на модернизацию дома, на добавление еще одной туалетной комнаты. Мы въехали в Сан-Диего, он пригласил контрактора, который будет заниматься этим. Мы были в Сан-Диего одну неделю, и пока мы там тусовались, здесь произошло потопление. Дело в том, что он начал работу, и что-то у него там не срослось, и в итоге наша существующая ванная комната была затоплена, и, короче, кое-что испортилось. Сейчас я вам все буду показывать. Поехали. Так, значит... Что произошло? Вот наша существующая комната. Здесь, по идее, вот эта штука была та же самая. Возможно, ее поменяли. Вот эта вот верхняя штука, я не знаю, как называется. Вот эта вот, в общем, раковина. Пускай она будет называться. Он сюда сложил какие-то свои инструменты, какую-то фигню. В общем, в предыдущей версии этой штуки он вот так вот зажал. Немножко открыл краник. И вода бежала, бежала, бежала. Он открыл нечаянно, получается, горячую воду и ушел, соответственно, до следующего дня. Вся эта вода, кипяток, перелил вот эту раковину, вылился, и, соответственно, мы сейчас видим у нас новый кабинет, потому что предыдущий полностью был залит кипятком и пришел в негодность. И поэтому сейчас мы имеем новый кабинет, ну и новый, соответственно, вот эту вот штуку, как это называется, фосет, кран. Как вы помните, у меня с этой стороны был клазет, в котором находились water heater и furnace, и сейчас давайте посмотрим, что же произошло с этим местом. Здесь была двухстворчатая дверь, и сейчас здесь слайд, и ручка здесь у этого слайда, как в Tesla Model 3, вот так вот снизу нажимаем. И вытягиваем петлю. Закрывается. Унитазик. Здесь специально лейка, попомойка. Унитаз прекрасный. И раковина. Вот такие вот интересные модификации. Здесь вот была до этого Артуром и Никитой врезан регистр. И светильник вместе с вентилятором. И у меня такое ощущение, что он просто дует туда в атик. Ну да ладно. Так что вот такие вот дела, вот такие вот обновления. В общем, сейчас у нас полтора туалета и
Как я уже говорил, в нашем районе такие домики, квартиры стоят минимум 3500, поскольку это West San Jose. Здесь очень хорошие школы, 8 из 10, и очень классная эрия. Вот такие вот дела. Напишите в комментариях, как вам обновочки. Пока!